Устанавливаем OpenClaw на сервер. Конкретно в этом случае это будет стоить 2000 рублей за месяц использования. Пока я сам настраивал, пересмотрел кучу видосов. Кто-то там на Mac Mini ставит на свой, кто-то на сервере много настроек всяких вводит. Вот сейчас я покажу самый простой способ. Я написал 2 инструкции, которые я загружу на Google Диск и оставлю ссылку в описании. Вы их возьмете и перетащите в папку со своим Obsidian. Obsidian — это, если кто не знает, бесплатная программа для заметок. Можете ее скачать, установить, у кого нет. Короче, берете засовываете их себе сюда, открываете Obsidian, у вас тут появляется 2 файла. Инструкция запуска. Первым делом идем на сайт и покупаем сервер. Можете перейти по моей ревке и купить там, где покупал я. Мне будет очень приятно, а вы купите себе сервер за, норм деньги. Переходите по ссылке, попадаете. Это AESA, популярный достаточно сервис. Вам надо перейти на «Добавить услугу». Мы сейчас сделаем все в прямом эфире. Я при вас весь этот путь пройду. Выбираем локацию. Пусть будет Хельсинки. Нам нужно 4 гигабайта оперативки минимум. Можете пробовать на 2, может быть и получится, но лучше 4 минимум. Выбираем этот тариф. На месяц он будет стоить почти $10, что эквивалентно 1000 рублей. Пополнить этот сайт можно рублями через СБП без проблем. Мы берем на час для настройки. Дальше выбираем операционную систему. Вот эта стандартная Ubuntu 24 нам подходит. Здесь выбирать ничего не надо. Здесь уже есть OpenClaw, но мы напрямую его установим самостоятельно. Так будет проще. Нажимаем «Оплатить». Баланс личного кабинета «Оплатить». И можно идти в «Мои услуги», во вкладку «Мои услуги» и смотреть, что ожидает активации. Это мой сервер, который действующий. Пока ожидает активации, мы пойдем и заполним файл с инструкциями, шаблон, который я подготовил для вас. Информации. Нам понадобится IP-адрес. Мы его берем здесь. Еще чуть-чуть, и у нас он здесь появится. Появился пока что только пароль. Ладно, пока пойдем соберем другие данные. Нам в будущем сразу потребуется Telegram-бот, наш ID и API-ключ от нашей нейросети, которую мы будем использовать. Идем в Telegram, получаем наши данные. У бот-фазера мы создаем бота, пишем имя бота, заканчиваться должно на бот, пишем сложное имя и в конце бот. Отсюда нам нужен наш API-ключ. Мы вставляем его. Куда мы его вставляем? Вот сюда. Telegram ID. Наш Telegram ID, которому будем писать бот. Нам нужен бот вот этот, который здесь у нас написан. Можете просто перейти. Вот здесь первый бот, вот второй бот. Просто пишем старт. Вот наш Telegram ID. Его мы сюда заполняем. API мы чуть позже впишем. Так, наш сервер уже запустился. Мы его сейчас продлим. Сразу же продлить на 3 часа пусть будет с баланса личного кабинета. Отсюда мы берем IP, идем в нашу заметочку, вставляем наш IP сюда, пароль копируем, вставляем вместо ваш пароль. Теперь нам надо получить API-ключ. Переходим на платформу Minimax. Вот по этой ссылке. Это тоже моя рефералка. Хотите, перейдите напрямую.
хотите так. А, Почему Minimax? Потому что это достаточно хорошая модель, которая вышла совсем недавно. Minimax M2.7. 18 марта она вышла, буквально 10 дней назад, на момент записи этого ролика. И она по мощности, ну, тут можно прочитать описание. Короче, достаточно мощная. Вот, по управлению агентами у нее достаточно хороший балл. Она очень близка к опусу. В общем, на сайте тут можете почитать, на официальном. По ссылке из инструкции переходим на этот сайт. Режим чтения сделаю. Здесь можно прочитать про эту модель, почему она. Вот ее показатели очень близки к Sonnet и Opus, к самым последним моделям Антропика. Мы будем покупать стартовый план, потому что он нам дает 1500 запросов за 5 часов. Этого нам вполне хватит. Нажимаете «Купить», и вы переходите на страницу оплаты. $10. Как оплатить? Нам надо купить карту с долларами. Я покупал вот здесь. Ссылку оставляю. Вот. 1060 рублей это будет стоить. Лучше взять $11. На всякий случай. Вот 1116 рублей. Это будет подписка на месяц. После того, как вы купили, вот я сохранил страничку, где я купил, вы попадете на такую же, уникальный код копируете сюда, вставляете в сообщение с продавцом, потом он вам присылает все данные от карты, включая адрес, там имя. В общем, разберетесь, как туда все данные вписать при покупке. После того, как вы купили, вы попадете на страницу с вашим API-ключом. Создаете вот API-ключ, у вас будет кнопка «Создать», вы создаете, копируете. Сейчас мы его копируем и идем в блокнотик. Редактируем. Вот сюда его вставляем, и просто так будет нам удобнее потом все одним разом сделать. В целом у нас все готово для подключения. Мы идем теперь в PowerShell. Windows PowerShell просто вот здесь пишем Windows просто PowerShell в поисковой строке. И вот мы в нашей строке. Здесь мы пишем команды по очереди из нашей инструкции. Подключаемся. Пишем yes. Дальше пароль. Пароль копируем. В окне PowerShell правой кнопкой мыши один раз нажали и нажали Enter. Не Ctrl-C. Ctrl-C в этой в командном окне отвечает за другое. Правая кнопка мыши и Enter. Все, идем дальше. Мы уже на сервере, мы уже подключились к нему по SSH протоколу. Дальше нам надо выполнить команду самого OpenClaw. Но перед этим надо обновить систему. Вот я только что чуть не забыл. Вот не зря инструкцию написал. Просто вставляем эту команду и ждем, пока наша система обновится. После того, как обновление произошло, можно установить сам OpenClaw. Копируем просто эту команду. Команда взята с официального сайта. Можете взять с официального сайта. Она там идентична. Нажимаем Enter. Один раз нажать надо Enter. И дальше просто ждем. После того, как он скачался и установился, можно идти по этой инструкции, и будет настройка первичная, но мы сделаем лучше и
скопируем такую команду. Здесь просто нажмем Escape и вставим эту команду. Вставлять также правой кнопкой мыши и нажимаем Enter. И у нас будет то же самое, но по окончанию у нас еще включится автозапуск OpenClaw на сервере, и он запустится фоновым процессом. Здесь говорим «Да», Quick Start, и сразу же переходим к выбору настройки и модели. Выбираем тут Minimax, выбираем Minimax APK Global, копируем из инструкции наш ключ, идем сюда, правой кнопкой мыши вставляем, нажимаем Enter. Можно выбрать модель, выбираем самую последнюю. Дальше идет подключение Telegram. Нажимаем Enter, нажимаем Enter, вставляем наш ключ от Telegram бота. Нажимаем Enter. Провайдер для поиска. Search Provider. Можете настроить, можете пропустить. Мы же пропустим. Это можно будет сделать потом тоже. Нажимаем Yes. Здесь можно настроить скиллы, которые будут у нас автоматически. Можете сами себе что-нибудь здесь натыкать. Скиллы можно тоже потом добавить уже потом. Нажимаем Skip. Здесь надо пробел и Enter. Дальше это мы No пропускаем. Здесь мы выбираем все файлы и нажимаем Enter. Немножко ждем, и нам предлагает пообщаться здесь в терминале с нашей нейросетью, либо открыть Web UI. Проще всего это сделать прямо сейчас, чтобы настроить наш Telegram-бот. Нажимаем Enter, идет загрузка, и мы попадаем уже в сам OpenClaw. Мы можем написать ему «Привет». По-русски тоже могу. Так что, как тебя зовут и как мне себя назвать? После этого будет первичная настройка по его внутренней инструкции. Мы же идем в наш бот, который мы создали, от которого мы передали ключи. Вот он, называется у нас так. Лично в моем случае. Вот. Да, так он называется. Нажимаем «Старт». Нам приходит письмо от системы OpenClaw, что нам надо совершить Connect. Мы это просто копируем и отправляем в нашу командную строку, но опять-таки вставляем не Ctrl-C, а правой кнопкой мыши. Нажимаем Enter. Сейчас он это все получит и нас подключит автоматически. Telegram Connected он нам написал. Теперь мы можем это проверить. Мы пишем «Привет». Видно наверху, что бот наш печатает. Значит, OpenClaw думает. Так, это свежий аккаунт, так что мы пока не знакомы. Кто я? Пока без понятия, даже нет имени. Ля-ля-ля. Что нам надо сделать еще? Уже в целом все работает, уже можно делать. Что я вам рекомендую? Добавить еще... кстати, если вы вышли случайно, нажали, вот, например, Ctrl-C, то вы вышли из этой настройки. Все, у вас чат закончился. Или настройка, вы хотите заново. Опять-таки можно зайти по
вот этой команде. Вот запускайте плюс автозапуск и заново ее проходите. Дальше, если Getaway — это сам OpenClaw. Если он упал, что-то случилось с сервером, то его надо либо старт запустить, либо перезапуск иногда требуется. Его посмотреть можно по команде getaway status. Отправляем. Сервер наш пишет вот так вот. Если вот так вот, значит все нормально. Можете всю эту инфу закидывать в DeepSeek, например, и спрашивать, что не так, если что-то пошло не так. Он вам подскажет. Я делал так же. А, Теперь в нашем боте у нас есть меню, и здесь есть команды. И их очень много. Всю расшифровку всех этих команд и инструкцию я добавил во второй файл. Вот команды OpenClaw можно почитать здесь, кому будет интересно. Все есть. Нам же надо сейчас что? Посмотреть вообще статус. По команде статус мы можем увидеть, какая у нас текущая модель OpenClaw. В моем случае это 3.24. Наша установленная модель это за сессию. Это можно тут не смотреть, это не за все время, а только вот за этот наш чат с вами. Ну, у нас подписка, нам это вообще не интересно. Данные по кэшу и контексту. Интересная есть настройка размышления. У нас стоит уровень низкий. В нашей инструкции, чтобы наш агент, чтобы наша ИИшка была более умнее, мы поменяем ей уровень размышления. Командой think это делается, и дальше мы делаем вот так, через пробел. Мы можем вообще отправить просто, можем сразу через пробел написать команду, можем отправить команду. Выбираем high. Установлено. Опять отправляем статус для проверки. Теперь мы здесь видим, что размышления у нас на уровне высокие. Это хорошо. Последняя команда, которую надо установить, это команда повышенных привилегий для агента. Команда это называется вот так вот. Здесь можно выбрать включена-выключена, режим вопроса или полную привилегию. Нам надо полную. Нам сейчас не дают это сделать, потому что мы не добавлены в список Telegram-аккаунтов на сервере OpenClaw как список надежных, которые могут такую команду сделать. Для этого нам надо вот сюда вставить наш Telegram ID, который мы уже получили заранее, и прописать эту команду на нашем сервере. Идем просто на наш сервер, где у нас открыт OpenClaw, и выполняем ее здесь. Все. Проверить можно вот этой командой, применилось ли у нас это значение. Если нам выдает, что наш айдишник, значит все правильно. После этого надо перезапустить Getaway. Getaway — это сам, можно сказать, это сам OpenClaw. Этой командой вот это делается. Нажимаем OpenClaw Getaway Restart, и все, она перезапущена. Можно проверить ее статус. Перезапустилась ли она на самом деле, и все ли работает. Нажимаем статус. У нас все работает. Дальше возвращаемся в бота. Опять эту команду и нажимаем Full. И теперь она у нас применилась. Можем заново посмотреть статус. Не знаю, будет... вот здесь отображается. Elevated Full. Все.
Ваш OpenClaw настроен. Теперь вы можете его тестировать, баловаться или делать что-то полезное. Если это видео наберет хотя бы 10 лайков, то в следующем видео я установлю Office UI для наблюдения за нашими агентами и начну создавать в этом офисе наших виртуальных агентов, подчиненных, которые будут выполнять наши задачи. А мы будем за ними наблюдать, как будто бы они сидят в офисе. Возможно, вы это уже где-то видели в Инстаграме, там, в шортсах, в рилсах. Вот в следующем видео я найду самый лучший из уже готовых решений и установлю его себе, покажу, как установить вам.